Третья часть восстановления четырки без опыта своими руками. Поехали. Сейчас всех владельцев АвтоВАЗа немножко передернет, потому что без слез на эту картину не взглянешь. Моим стаканам требуется срочное хирургическое вмешательство. Отрезаем напрочь все лишнее, устраиваем сквозняк и подготавливаемся к сварочным процедурам. Ну что, я сделал такой вот небольшой импровизируемый подиум, потому что у меня здесь не хватает кое-какого отрезочка, поэтому вот так вот это у меня в принципе все должно выглядеть. И на эту уже непосредственно составляющую я сделаю потом в дальнейшем одну большую такую цельную пластину. Опыт сварки у меня уже есть, так как я на своей четырке полностью переварил все днище, пороги, усилители и задние крылья, так что подписывайся, чтобы не пропустить финальный результат. Получился классный у меня здесь подиум, который я приварил до этого. К нему я буду прихватывать вот эти вот ремвставочки. Вроде выглядеть должно по сути недурно. Посмотрим, что из этого получится. И если честно, сам до сих пор не понимаю, зачем я ввязался в эту историю. Ну, вроде бы все получается. Но проект длиной в месяц, как я планировал, оказался, что это проект на лето. Ну ладно, бог да с ним. Вроде все получается, вроде все хорошо. Может быть, что-то делаю неправильно, может, что-то не так, но как-то интуитивно стараюсь, чтобы эта машина подольше прожила, стараюсь соблюдать какой-то технический регламент. В принципе, ребята, после выглядит крепко, потом еще залью антикором, и стаканы тоже, в принципе, очень даже неплохо получились. Продолжаю шпаклевать, скоро закончу, готовлю к покраске. Подписывайся.